Как вам кажется, кто сегодня самый популярный молодой певец в нашей стране? Дим Билан. Наверное, не знаю, Билан. Мне Билан нравится. Билан, Дим Билан. Дима Билан. Ну, Билан так вот приходит на ум почему-то. Я тоже так думаю. Мы вообще-то хотим, чтобы вам, зрителям, с нами было интересно. Поэтому после результатов такого опроса у нас просто не остается другого выхода, как мне, Андрею Максимову, и программе «Личные вещи» пойти в гости к Диме Билану. Я хочу обратиться сначала к людям, которые смотрят нас по телевизору. Вы прекрасно понимаете, что любой опрос, вы же уже люди-то образованные, что любой вопрос можно как сделать? Можно просить всех людей записать одно словосочетание «Дмитрий Билан», а потом поставлять любые вопросы. Например, спрашивают, кто лучше всех на эстраде? Люди будут говорить «Дмитрий Билан». Кто хуже всех на эстраде? Дмитрий Билан. Так вот я вам хочу сказать, что вот этот опрос, который вы только что видели, он сделан абсолютно по-честному. Я не помню, сколько людей мы опрашивали, но ни один из них не назвал ни одну другую фамилию. Это вот действительно так, что говорит о том, что человек, к которому мы сегодня пришли, Дмитрий Билан, действительно чрезвычайно популярна, такая, просто такая суперзвезда, что, собственно, было понятно и до этого опроса. Теперь скажите мне вначале, прежде чем мы начнем с вами уже беседовать про ваши вещи, вы ощущаете себя суперзвездой? Ничего себе, какое вступление. Если честно, я думаю, что все-таки как только начинаешь чувствовать себя какой-то уже такой, знаете, надуманной персоной, может быть, потому что у бизнеса это все равно много наносного, да, как какие-то стереотипы. Если ты, например, начинаешь верить в эту историю, да, верить в то, что ты прям гениальный, невероятный, ты, во-первых, останавливаешься, во-вторых, тебе становится сложнее жить. Ты при каждой, не знаю, какой-то ситуации, какой-нибудь не очень удобной для тебя, ты можешь просто потеряться. Вы можете пойти в магазин за пивом? Да, я с удовольствием хожу. И что происходит в магазине? Вот. В магазине зачастую меня знают просто уже все продавцы, поэтому все спокойно. У меня, например, были разные случаи, когда меня рады были видеть, когда у меня брали автографы, когда говорили лестные слова. Я развешивал уши, о, как приятно, спасибо большое. И все это происходило искренне. Иногда даже были скандалы, потому что, вы знаете, когда приносишь продукты, да, например, к кассе, и понимаешь, что как бы, тебе не нужно столько еды вот сейчас. И приходит эта мысль, когда ты уже стоишь на кассе и просишь продавщицу, извините, я могу вот оставить, например, вот эту вот пачку креветок, потому что она мне не нужна. Вы как-нибудь отнесете? И, в общем, случился такой скандал. Стояла рядом женщина и говорит, ага, звезды, все вам подай, все вам принеси, все вам отнеси, в конце концов. Я говорю, пожалуйста, вот не надо сейчас переходить на такой тон. Она начала обсуждать мои часы, начала обсуждать мою одежду, что я, не знаю... А такое часто бывает? Ну, вы знаете, достаточно негатив. редко, потому что мне кажется, что я стараюсь все время находиться вот в адеквате. У меня простая, нормальная семья, у меня жизнь, в принципе, она такая, я все делаю своими силами. Это сколько вам лет? Здесь мне, наверное, года 4. Года 4. Это происходит все где? Может быть, я думаю, что фанаты ваши знают, где вы родились, и знают, а может быть, не все знают. Это вот снято в каком городе? Вы знаете, во-первых, я фанатов не называю фанатами, я называю их друзьями. А это, я считаю, существенное различие вообще в моем отношении к этим людям. А у человека может быть такое количество друзей? Сколько у вас? У меня, в принципе, много клубов друзей, которые сами создаются по себе. Хорошо, тогда спрошу так. Люди, которые еще пока не стали вашими друзьями, может быть, такие же тоже есть, они могут не знать, где вы родились, в какой семье, в каком городе и так далее. Я родился в Карачаево-Черкесии, в городе Усть-Жигута, достаточно не близко, Кавказ. Прожил там, не знаю, несколько месяцев после рождения, и потом уехал в Татарстан. Жил в Набережных Челнах, родственники по маминой линии все в Татарстане, в общем, существовали, жили. Вот, а папины родственники жили в Нальчик, Кабардино-Балкарии, и, в общем, это достаточно продолжается глубокие корни. Вот и с той, и с другой стороны. Вас воспитывали в строгости?
Знаете, мне кажется, что, наверное, по-разному все это было. Вы Периодами. вы приносили двойку. Приносили двойку? Приносил. Приносили двойку. Давали кому дневник? Папе или маме? Ну, часто старался, как все, наверное, не давать дневник, да, найти какой угодно повод. Но если это происходило, Да, то то что делали родители? То папа меня воспитывал, да, у меня были, не знаю, с ним посиделки по вечерам, когда мы решали задачи по математике, которые я не совсем хорошо понимал, и, наверное, длилось часа по 3. Я со слезами уже сидел, и мне папа орал, я не знаю, стучал руками по столу и говорил, что ты дурак, не понимаешь. У меня папа просто конструктор по образованию, он, в общем, имел дело все время с точными науками, вот, а мне это давалось достаточно трудно, я неусидчивый был, и а мама, конечно, она более так принимала сторону, так, защитника. Хотя и с теми, и с другими сторонами моей семьи были проблемы периодами. Был период, когда мне было 14 лет, когда я опровергал все и говорил, что самое главное это то, что ты думаешь и в чем ты уверен. Да? Папе говорили так? Вообще себе. Что никого слушать не надо. То есть я помню очень хорошо этот период. И что делали родители, когда... Родители, они, вот в чем я им благодарен очень сильно. Во-первых, мне кажется, они вот очень мудрые по жизни люди. Особенно мама. Мама выбрала такую профессию уже после того, как и работала, быть хранителем семьи и вот воспитателем 3 детей, которые, в принципе, одним из которых я являюсь. Это ваша сестра? Это моя сестра. Невероятной красоты человек. Да, фотография, которую делал я сам, и поэтому она мне очень дорога. У вас хорошая модель, я бы сказал так. Да, потому что очень красиво. вы не представляете Это сколько себе. лет? Это 11 лет. Это 2 Вот года этой назад. девочке? Да. Вы не представляете, как она ведет себя рядом с камерой. Она постоянно позирует, у нее, мне кажется, образы уже забиты в сознании, У что вас нужно здесь делать. одной сейчас, значит, 13, сестре вашей, я так понимаю, а другой? Другой 27, 28 с Вы, за что я лично, я никому не навязываю свою точку, за что я лично вас уважаю, за то, что вы просто кометой ворвались в наш шоу-бизнес. Просто вот ворвался человек, и все на улице говорят, самое было. Жизнь ваших сестер изменилась ли? Ну, наверное, изменилась, когда... Но они были просто... А тут выяснилось, что они сестры самого популярного молодого певца в нашей стране. Их жизнь изменилась? В принципе, моей сестре, наверное, тяжелее, чем мне, потому что мне не нужно было ни подтверждать, ни опровергать никого до меня стоящего. А вот здесь, конечно, уже есть множество каких-то проблем. Был такой случай, я даже сейчас, говоря об этом, боюсь, что, может быть, какой-нибудь педагог, который обучает мою сестру, поймет, что речь идет о нем и создаст больше проблем. Был такой случай, когда моя сестра училась, в принципе, по русскому языку очень хорошо. И когда настало время поездки на елку от школы, потому что хотелось бы, чтобы это было заслужено, да, на Красную площадь и вообще, то есть на центральную елку, ей говорили, что все будет хорошо, ты поедешь. И в какой-то момент, в общем, отменили эту поездку, взяли другую девочку вместо Ани и сказали, что тебя отвезет брат. То есть я считаю, что в принципе это неправильно. Каждый человек должен заслуживать в принципе того, чего он заслуживает. Я с самого начала говорил: Ань, пожалуйста, никогда не говори в школе, что ты моя сестра. Это можно скрыть? Ну, можно было. Она скрывала. Представляете, насколько она прониклась этим. И вот она мне подарила подарок, и я удивился, если честно. Это было подарено мне на день рождения. Она подарила рыцаря. Я так вот думаю, ну неужели она понимает действительно, что я рыцарь? А вы рыцарь? Положительный герой. А вы рыцарь? Мне нравится так думать, что, вот, что я стараюсь делать по жизни все правильно. Да? Я стараюсь не делать никаких гадких поступков. Вот. Не знаю, мне кажется, что ей было виднее в этот момент. И говорить о себе сейчас... Скажите, а вы как возможно. старший брат воспитывали свою младшую сестру? Да, я даже знаю, как пеленать детей. И даже знаю, как это сложно. Пеленали? Ну да, приходилось. Но представляете, что такое, когда тебе 14 лет, у тебя появляется еще, так скажем, один конкурент в семье. То есть, с одной стороны, конкурент, с другой стороны, когда проходит время, ты понимаешь, что ох-хо-хо, невероятный подарок жизни вообще. А когда ее принесли из роддома, мама с папой принесли, вы к ней относились как к конкуренту? Ну, если честно, когда я узнал, что у меня будет сестра,
Я был жутко расстроен. Ну, поверьте мне, это, конечно, стресс. Мне было очень трудно это представить. А потом? А потом я понял, что я не представляю свою жизнь без этой вот маленькой девочки, которая уже растет. И очень многое она мне дала, наверное. А что она вам дала? У меня в детстве было такое переживание, что я единственный парень в семье, да, то есть из детей, и на меня ляжет когда-нибудь ответственность или бремя ответственности, что мне нужно будет работать больше всех, мне нужно будет делать больше всех. И, в принципе, это так и происходит, но сейчас мне это доставляет удовольствие, потому что я, наверное, понял, что это здорово о ком-то заботиться. И вот, наверное, прежде всего, вот это вот рвение, не только вот твоя мечта, да, и твое желание стать артистом, но еще и, наверное, осознавание того, что ты должен, обязан. А вы просто вот говорите своей сестре: Аня, жить надо это так. Говорю, я приезжаю, мне бывает... А чего вы ей говорите, как надо жить? Бывают такие моменты, когда, в принципе, ребенок очень неспокойный. Вот. И я как пытаюсь, и вы, собственно говоря. как и я. И я понимаю, где у меня были проблемы, где у меня были пробелы, да, что мне нужно было заниматься языком больше, чем я занимался вообще. Поэтому сейчас с моей подачи они занимаются языком, занимаются коньками, занимаются теннисом, по-моему, вот, если не бросила. В музыкальную школу ходит, уже солировал в концертном зале Чайковского. Во сколько лет? В 7, в 8 или в 9? А на чем она В играет? 9. Она пела. И, если честно, я все время говорю: Ань, может быть, ты все-таки подумаешь, петь, в принципе, никогда не поздно начать. Вот, но можно Она упустить, хочет но быть певицей. Хочет. Она хочет как брат. Ну, вы знаете, многие, наверное, дети думают, что это глянец, это так приятно и замечательно и здорово, но я, если честно, очень настрадался за свои годы. Вот как бы это пафосно не звучало, но мне бы не хотелось, чтобы вот... Я вот сейчас, у меня как репетиция, понимаете? Вот я сейчас рассказываю, я действительно так отношусь, серьезно отношусь к своей семье, вот честно, я не наигрываю. И это вот как репетиция, наверное, и для меня тоже, для моей будущей семьи. Вот.